А у вас бывало такое, что птица стучала в окно? Сейчас я расскажу, к чему это. Если в ваше окно стучит птица, это всегда означает какой-то знак. Но нужно знать, какая именно птица и что значит. Если стучит голубь, это значит, что будет какая-то весть от близких. Если стучит воробей, это к неожиданным гостям. А если прилетела какая-то черная птица, скажем, черный ворон, это значит, что нужно очень сильно присмотреться к себе. Будут какие-то изменения.